Однажды в студеную зимнюю пору я из лесу вышел, был сильный мороз. Всем приветствую, дорогие друзья, с вами Паша, канал Радимич. Мы продолжаем прохождение игрушечки под названием Зеландар. В прошлой серии мы с вами поработали с сантехниками. И что мы сделали? Значит, активировали какие-то там трубы, шмубы, и якобы теперь наш... наших противников... которые у нас тут держали в этой тюрьме, да, их якобы человек не сможет выбраться из этой тюрьмы. Ну и я вот думаю, что же мне делать. Первым делом мне нужно куда-то сбросить свои шмотки, потому что я не хочу терять эту одежду. Это во-первых. Во-вторых, нужно найти какое-то место. Здесь метель. Нужно как-то что-то найти, скорее всего, куда мы можем все это положить. Потому что у меня это все заберут. Это сто процентов, я уже знаю. Так, где-то вот тут у нас была дверь. Вот она. Шикарно. Значит, дверьку мы закрываем. Шкафчик. И мы все, значит, снимаем с вами то, что нам не нужно. А именно это. Убрать все в контейнер. Убрать все в контейнер. А как это сделать? А, нужно же снять это все с себя. Так, хорошо. Это мы снимаем. Носочки снимаем. Вторые снимаем. Ну, блин, прям босиком как бичуган я побегу, если честно, в трусах. Не, ну а как они хотели? Я не хочу ничего. Перчатки такие здоровенные. Да вроде как все. Я вроде как все снял, но теперь мне это нужно убрать в контейнер. Один факел у нас, и мы направляемся в нашу тюрьму. Я надеюсь, меня там покормят в конце-то концов. Так, сразу же у нас риск переохлаждения. Естественно, мороз тут сумасшедший. I made it to the power plant. The whole place is dead. Nothing obvious to be done to get it running again. Too bad. Mathis will be disappointed. Well, back in your cage, Doug. Так нас опять посадили в клетку. Несколько часов спустя. Hey, you awake yet? Yep, I'm here. Any luck at the power plant? If by luck you mean I managed to not get the power back up and running, then yeah, you could say I had some luck. You found them, didn't you? Whoever's out there messing up Mathis's plans? Not really, but I spoke to them again. Whoever they are, they really don't like Donner. Well then, we have to do whatever we can to help them. Okay, but how? Just keep doing what you're doing. We have to find a way to slow Mathis down. A little hard to do that from inside a cell. Maybe not. Quick, get back. Well, well. Look what my guys found while investigating the old parts of the prison. Someone is seriously fucking with me. Someone who clearly knows more about this prison than they should. Knew exactly what to sabotage to keep us from getting into solitary. You know anything about this, pilot? I have no idea what that is. Sure, I figured as much. Whoever did this took a big risk and went through a lot of effort. For nothing. We found another way in. A big-ass key that will unlock the door to solitary, or any other door we want. It's called dynamite. Damn it, Mathis, haven't you done enough to my prison? Shut your mouth! I'll deal with you later. Listen, pilot, it's time to get back to work. What now? Detonators.
Can't do shit with this dynamite unless we find detonators. Since we found the dynamite in one of the machine sheds, the detonators should be around somewhere. Of course, we can't find them. So, I'll probably have to go a few more rounds with my friend the warden here to find out where they are. You just sit tight, and I'll tell you when I'm done. You may want to plug your ears. Now, listen, Mathis, there's no need for that. Come on, Warden. Don't ruin my fun. The detonators. That dynamite is old. We kept it in storage because we didn't have a safe way to get it back to the mainland. That's a nice story. Wait, wait. But I know where you can find some. I'm listening. Old mine, in the hills, just above the prison. It was shut down suddenly for safety reasons after the quakes, but most of the gear was left up there. I bet there are some detonator caps up there. Interesting. You heard the man. Get going. Yeah, Doc. Time to get back out there. Wait. Mathis, just leave him alone. I'll do it. I'll be quick. You better hurry up, pilot. I think Mathis wants to let off some steam. Wait. Mathis. Вот собака. А мы еще и помогаем ему. Глава третья. Детонаторы. Так, хорошо, добраться до входа в шахту. Но первым делом мы заберем свои вещи, потому что нам они понадобятся в нашем, надеюсь, не очень долгом путешествии. Кстати, в чем я вообще одет? В трусах. Почему я не... Почему я не удивлен? Так, хорошо, шмоточки. Все одеты, шапки у нас с вами нет. Открываем нашу карту, смотрим. Так, пропавшие работники подстанции здесь недалеко. Но почему-то шахта находится у нас вообще в самом верху. И нам нужно пройти этот путь по дороге, потому что других способов попасть в шахту у нас не будет. То есть нам нужно это все дело обойти. Ага. Блин, черта с два, это займет не одну, наверное, серию, потому что нам еще придется возвращаться обратно. Может быть, здесь какой-то есть путь. Но, в принципе, до электростанции-то нам тут рукой подать было. Да, тоже можно было обойти вот этот весь круг. Но здесь этот круг довольно-таки большой. Ладно, чем будем ждать? Нам нужно выходить. В эту метель. Нам главное найти сейчас дорогу и направиться к нашей шахте, чтобы найти эти детонаторы. Надеюсь, я встречу этого человечка, который пытается все помочь. И мне помочь, чтобы я сделал все, что нужно. Для того, чтобы не выбрался этот чертов козел, которого все так боятся. Вот. Ну да ладно. Что у нас тут? Да, вроде бы все правильно, мы с вами идем. Единственный минус этого всего то, что у нас с вами метель, и я ничего практически не вижу. Надо постараться, чтобы найти укромное хоть какое-то место для того, чтобы нам не замерзнуть этой ночью, потому что рассвет у нас еще не скоро. Да я и надеюсь, что живности у нас тут не будет, потому что отбиваться там мне нечем. Может быть, как-то можно будет сокращать путь, но я не думаю. В этой игре этого сделать невозможно, даже если захотеть. Мы уже, кстати, замерзаем. Может, по пути нам будет какие-то вот амбар. Вот есть амбар, нам хотя бы добраться до амбара. Это путешествие не так-то легко, как кажется, на самом деле. Понятно, Маккензи, что нужно найти место, где согреться. Но все же я скажу, что те, кто играли в The Long Dark, понимают, что все вот эти путешествия, это просто невыносимо их проходить.
потому что мы с вами третий эпизод очень долго проходили, потому что там все было раскинуто по всей локации, мы бегали туда-сюда для того, чтобы хоть что-то найти, да еще и вот этот проклятый ящик, который нам нужно было забить медикаментами и припасами, это тоже стоило очень-очень немало усилий. Но при этом мы с вами прошли все-таки третий эпизод, и я надеюсь, четвертый мы тоже с вами одолеем. Но хоть вот метелька успокоилась, да, и вроде бы как на улице стало хорошо, ясно, и мы видим, куда мы идем, потому что уже скоро рассвет. Хотелось бы, конечно, добраться сегодня прям до шахты, но я в этом пока не уверен, потому что живности сейчас будет. Так, что у нас есть? Ну, у нас, по крайней мере, есть два флайера, три флайера, но это понятно, что нам не понадобятся спички. Тоже у нас есть. Ну ладно. А из оружия у нас совсем ничего нет. Это плохо. Найти бы, конечно же, ружье. Так, впереди вижу стаю волков. И мне это не нравится. Почему мне это не нравится? Потому что мне нужно пройти по этому мостику. Там волки. И вот как это все сделать? Так, чтобы нас и волки не заметили. Я как-то не особо хочу с ними сражаться. Он, наверное, бежит за мной. Но я успею, если что, зажечь. Что произошло? Лось? Ты серьезно? Лосик, тихо, я тебя не трогаю, ты не трогаешь меня, все. Мы с тобой вроде бы как договорились. Так, а вот есть какие-то никакие припасы у нас. Бля, лось, ты мне сдалось. Он меня, наверное, убил. Или нет, сломанное ребро. Почему? Я же его не трогал. Но я подошел, да, очень близко. Хотя я мог спрятаться от него. Блин, я, если честно, друзья, я не ожидал. Новый день наступает, я понимаю. Так, Маккензи, давай-ка мы с тобой вот тут спрячемся пока. Вот это вообще кровать у нас. Так, обезболивающее по-любому надо принять. Сломанное ребро у нас с вами имеется. Блин, это очень плохо. Две повязки, два обезболивающих, я понял. Но повязок у меня шиш на ныш, наверное, скорее всего, никаких повязок у меня нет. Да, у меня есть антисептик, конечно, и антибиотик, но я думаю, антибиотики не помогут. Нет. Маккензи, как ни крути. Время восстановления 120 часов. Шикарно, просто шикарно. Так, таинственная записка, факел, флайер, свежая вот эта штука. Нам сильно нельзя перенапрягаться, потому что нам нельзя этого делать. Факельная пуля, залежи. Так, тут бы еще посмотреть. Блин, этот лось совсем не вовремя. А вот, патрон один есть. А единственный минус, что ружья-то у нас здесь рядом нет. Вот этого чего нет? А, мы на амбаре. А, то есть там будет дальше у нас прицел. Хорошо. У нас тратится жизни просто дурдом, с какой сумасшедшей скоростью. Плюс у нас там находится еще и стая волков. Причем, что у этой стаи волков очень-очень большущие проблемы. Точнее, у нас большущая проблема от этой стаи волков. У меня тратится жизни, я не знаю, мне хотя бы, если бы я добежал до вот этого прицепа, это было бы круто. На самом деле. Так, вот у нас. А им посрать вообще, я понял. Так, сколько у нас есть времени для того, чтобы добежать до прицепа? Нисколько у нас нету времени. Я понял. Времени у нас. Вот вроде бы как 3 минуты назад сохранение у нас было, а это значит, что на нас еще не нападал лось.
Вроде бы как. Мы сейчас быстренько пробежимся туда. Вот и лось. Тем не сдалось. Не хочу я. Бля, как мне от него сбежать? Я не знаю, как мне от этого хрена сбежать. Он опять мне сейчас ребра сломает. Ладно, сейчас мы запустим просто еще раз автосохранение. Почему-то, блин, сразу наше путешествие просто... Нет, сломанное ребро мне не нужно. В этой миссии, в этом задании мне сломанное ребро не нужно. Потому что я не хочу где-то умереть возле прицепа, не дойдя даже до него. Поэтому мы долго думать не будем. Автосохранение, лось... Лось. Вот это лось. Вот это пацан вообще. Может, флайер на него потратить? Я не знаю. Давайте попробуем. А ему вообще насрать. Я понял. Короче, лось... как вам сказать? Пока он меня топчет... Я хочу вам сказать, что я, видимо, делал что-то неправильно. Чем-то я, видимо, провинился в сегодняшней серии. Ну зачем ты мне нужен? Ты мне не нужен здесь. Я даже не знал, что есть тут лоси. Последнее место сохранения это было... Мы 10 минут бежали, то есть это половина пути, а мне это не нужно. Мне надо где-то поблизости, мне надо как-то в дырку в ту нырнуть, которая находится от ангара. Как мне это сделать, я черт его знает, что мне делать вообще, как это делать. Тут еще проблема в том, что... Проблема заключается в том, что... Давайте еще вот тут. Ну. Лось. Все, вроде бы лось как успокоился. Вроде бы как все, лось сказал, все хорошо. Так, псов у нас тут нет. Ох, блин, вот тут, конечно, повезло. Лось, спасибо большое, что ты меня в этот раз не тронул. Так, ткань. Ружье. Так, тут у нас что? Тут у нас как обычно. Так, хорошо. Тут тиски. А, так вот ружье, ёптать. Ха, как я его в прошлый раз не заметил. Как хорошо, когда есть вот автосохранение, можно прочесть. Даже еще понятно. Так. У нас есть один и единственный патрон в нашем стволе. И что вы думаете? Мы будем по кому-то стрелять? Нет, там волки. А если я пойду вот туда... то плюс-минус я выйду к нашей точке, которая находится прицеп. То есть, тем самым мы можем хотя бы немножечко, чуть-чуть, совсем капелюшечку, мы сможем уйти от маршрута, тем самым мы его сократим. Мы не будем делать крюк. Я протяну еще сутки. Ты протянешь нормально, братан. Главное это идти. Главное идти и все. Блин, на самом деле очень-очень вот печально вот это все, когда вот так вот все заканчивается у нас нападением лося, хотя я первый раз вообще вижу, что лоси здесь нападают. Да, кстати, с почином, да. Замечательно, открываем дверьку. Мы нашли с вами прицеп, мы дошли до того самого прицепа, до которого я и хотел дойти, в принципе. Так, банка с порохом. Мы можем... Блин, вот обыскать рюкзак, тут как бы есть шмоточки у нас в любом случае. Блин, флайер не хочу тратить, потому что буду отбиваться от волков. Хочу просто... Ну, тут у меня тоже ничего нет, да? Так, смотрим, что у нас тут есть. Здесь у нас есть сардинка, есть покушать, отлично. Консервный нож есть. Так, там просто полка. Так. А здесь у нас... Архивный отчет. Хорошо.
Надо поджигать. Надо поджигать. Так, что это за лом? Так, банка лимонад. Банка лимонад, банка лимонад. Кровать. Так, тут что? Револьвер спрятанный. Джинсы мы возьмем. Так, здесь у нас... Что, у нас тут ничего нет. Может, тут еще есть какой-то патрончик. Хоть один, хоть маленький. Я, конечно, понимаю, что... Вот верстак. Давайте посмотрим, сможем ли мы сделать хлопушка. Это что у нас? Порох, хлопушечка. Вот, на самом деле я как бы... Я ничего не могу сделать, кроме хлопушки, но давайте попробуем ее изготовить. И как бы я могу сделать их несколько для того, чтобы отпугивать как бы волков от себя. Ну и в принципе всякую живность, которая мне мешает. Я в принципе немножечко согрелся. Время у нас почти полдень. У нас уже светло. А спать мы не хотим. У нас есть хотя бы спальник? Вот самое главное это спальник. Да, есть спальный мешок у нас. Так, хорошо, теперь нам нужно определить следующую нашу точку, где мы с вами остановимся. Это скорее всего будет домик. Здесь у нас что? Тайник осужденного. Ну блин, честно, как бы, было бы хорошо, конечно, еще в тайничок сходить. Может быть, там что-то будет полезное. Скорее всего, это так и будет. Давайте сделаем так. Мы сейчас дойдем, постараемся дойти до тайника осужденного. Так, то есть мне нужно бежать вроде бы как в эту сторону. Я немножечко отдохнул. Волки, да, но вроде бы как... Не так-то шибко их и много, поэтому мы просто бежим к ним. А им насрать, я понял. Ничего страшного. Тихонечко. А волки-то от нас отстают ним потихоньку. Так, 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 где-то здесь должен быть тайник осужденного. То есть... Так, хорошо, я флайер зажгу. Очень печально, конечно, что я это трачу на... Что я потратил 3 своих флайера. На вот это... Вот этих 2 волка. Которые все же меня никак не могут догнать. Но я хочу найти тайник осужденного и... Остановиться в домике, потому что это путешествие, оно затянется у нас, наверное, на пару серий, потому что нам нужно будет еще возвращаться и обратно. Так, посмотрим, мы сейчас где-то находимся. Мы находимся сейчас в этом районе, где находится у нас тайник осужденного. Как мы помним, это просто ящичек, поэтому как-то вот нужно его найти. Так. Ну, скорее всего, он находится где-то здесь. Я прям очень хочу его найти. Этот тайничок. На-ка! А им вообще насрать, я понял. Мы немножечко не туда. Не туда. Я понял, я даю волку отпор, но он меня сожрал, козел вонючий. Я даже сопротивляться не буду. Я понял, в чем моя проблема. Возможно, кстати, что мне вообще не нужно за этим тайником. Блин, да нужно использовать синий флайер. Синий флайер, он отпугивает эту стаю волков. Я же знаю об этом. Я же об этом хорошо, прекрасно знаю. При этом, что у нас прошло сохранение, но волков за нами нет. So cold. Это фича? Я так понял, что да. То есть у нас нет полоски за то, что за... Той полоски, что за нами гонятся волки. Так, вот я теперь могу исследовать, потому что я домик вижу, в который нам нужно будет попасть. Но при этом я хочу попасть... Так, по-любому где-то вот на этой скале находится нычка-то осужденного. В любом случае, потому что...
Я хочу ее найти, для того, чтобы у меня было чуть-чуть побольше припасов. По-любому где-то она вот тут. Может быть, под деревом, под каким-нибудь. Да, вот она. Found it. Факельная ракета, кленовый сироп, идеальные патроны для ружья, шприц первой помощи, факельная ракета. Про что я вам, друзья, и говорил. Вот вам раз, а вот вам два. У нас есть наш пугач, я про него почему-то забыл. У нас есть патроны теперь для ружья. Это значит, что мы сможем отстреливаться, либо отпугивать наших волков, которые на нас будут нападать. Это хорошо, с одной стороны. Но с другой стороны, у нас прибавился вес. И я хочу дойти до домика. Попытаться дойти до домика, который находится у нас вот тут. Я хочу посмотреть, смогу ли я в него зайти. Если я смогу, то я смогу переночевать. Хотя ночевать смысла я не вижу. Издалека я хочу сказать, что этот домик похож на... Вот там на горе должен быть самолет. Скорее всего, я знаю, что это за локация. Именно на этой локации я провел своих первых 500 дней выживания на режиме хардкор. Да, там будет печка. Ну, здесь убежище каменщика, а там было... Ну, оно здесь немножечко по-другому выглядит, конечно. Но что поделать, что поделать. Так, спички давайте обыщем. И, наверное, потрёпанные армейские штаны. Почему бы и нет? Почему бы и нет? Обыскать отсек. Есть ботинки, есть спички. Хорошо. Значит, здесь у нас есть антибиотики. Мы сейчас поищем, просто вот шапка есть, наконец-то, банка с порохом, наконечник стрелы, рукавички, все у нас имеется. Так, здесь у нас даже есть лук и две стрелы. И вот еще патрон есть один. И вот тут есть у нас топор на всякий случай. Блин, черта с два, я очень даже куртка дровосека. Короче, друзья, ну, я хочу сказать, что мы с вами неплохо таки так и залутались. Перчаточки у нас эти дают вот столько, а вот эти дают... Согревания вообще практически не дают. А джинсы у нас джинсами, но вот тут дает у нас против ветра, но температура здесь, конечно же, не камильфо. Намокли на 8%. Я могу носить джинсы... А вот эти я могу выбросить, потому что они мне не нужны. Также ботинки. Ботинки у нас поношенная кожаная туфля, а это потрепанные рабочие ботинки. Со смыслом. Смысла никакого. Ладно, немножечко мы разгрузились. Друзья, а на этом мы с вами остановимся. Продолжим прохождение The Lone Dark уже в следующей серии. Спасибо всем, кто смотрел этот видеоролик от начала до конца. Не забывайте подписываться на канал, ставить большой палец вверх, оставлять свои комментарии. Не забывайте про колокольчик, который уведомляет вас о выходе новых видео. Ну а с вами был, как всегда, Паша. Всем удачи и всем пока-пока.